Как сделать, чтобы лицо было не похоже на придурка? Хотела вот эти речи, чтобы я первый раз услышала. Ну ты сказала, Тебе что... ничего умного нету сказать? Ну да. Ну и молчи, когда с ней можешь. Ну ты Плачь, когда сказала, проводом уноси. что у Лехи и у... лицо придурка, и у меня люди видят, что лицо придурка. Как вот изменить, чтобы не было лицо шизанутого полудурка у меня? Неприятно то, что... Где тявка? Давай тявку, называется он пополол. Ты посмотри, трава как стояла, так и стоит. И хватит базарить, а делать приехал. Ой, блин. Я не знаю, где тебе тявку принести. Это ты бы давай неси тявку и делай. Я принесу тявку. Ага, принесешь. Ходишь, приехал гулять. Да, блин. Бабушке, короче, ничего не нравится. Ни мама в саду, когда приезжает. Никто. Вообще пиздец. Батя рассказывал, что когда она вызывала. Она вызвала, короче, этого. Ну, вспахивает, который землю. Он договорился. Он приехал, и бабушка на него как давай. Короче, бабушка не заплатила ему нихуя, или там половину заплатила. И обсирала его потом за глаза, или там проклятым называла. Вообще пиздец. Короче, пиздец, у меня лицо придурка. Это все люди видят. Бабушка так сказала, она знает толк. Пиздец. Хуёво. Ну ладно. Бля, вообще все. Что-то фиг.